Watchman bridge. Pilot boat is coming, standing by the gate. Okay. Make fast forward spring. Ура, ребята, наконец-то мы в порту, господи, я уже просто так соскучился за этими всеми погрузками, выгрузками, вы себе не представляете. Я вот иду открывать крышки, у меня аж прямо улыбка с лица не сходит. Это просто какой-то кайф, и когда приходишь в порт после этих вот длительных переходов, и вообще бомба просто. Так, сейчас обратно мы запускаем гидравлику. Так, гидравлика запущена. А теперь самый волнительный момент. Надо посмотреть в трюм, какое состояние груза. Пойдем посмотрим. Слушайте, ну нормально. Я бы ничего не сказал в том. Вообще шикарно. Вообще супер. Состояние груза отличное. Довезли в целости и сохранности, я бы сказал, грузу, во! Смотрите видео дальше, не переключайте. Вот, друзья, начало грузовых операций. Выгрузка идет полным ходом. Огромный кран, огромный ковш. Поэтому я думаю, что мы здесь постоим максимум 1,5 дня. Я только надеюсь, что пойдет дождь и мне придется закрыть трюм. И все-таки какие-то там 3-4 часа дополнительно мы еще постоим. Ребята, не забывайте подписываться на канал, ставьте свои лайки и пишите все вопросы свои в комментарии. И не переключайте, смотрим дальше. Набрал форпик,
Сделал дифферент немножко на нос. Теперь запущу 2 балластных насоса. Буду брать парами. Второй левый, второй правый. Дабл ботом. Закрываем форпик. Красная загорелась. Теперь открываем второй дабл ботом. Теперь открываем второй левый дабл ботом. И открываем на левый борт забортные клапана. Вот такая процедура открытия клапанов. Теперь осталось только запустить насосы и проверить давление. Запускаем правый насос. Правый насос запустился без проблем. Теперь осталось запустить левый насос и посмотреть давление. Если все хорошо, то идти на палубу, засечь время на секундомере и ждать, когда будет перелив с балластных воздушников. Запускаем левый насос. Это балластный насос. Это контроль-панель для балласта. Это датчики, которые показывают, сколько воды сейчас в балластных танках. Всем доброе утро, друзья! Сегодня у нас второй день выгрузки, второй день в порту Барлетта в Италии. Как всегда, тучи находят, ожидаю дождь, что меня радует, потому что когда дождь, тогда нет выгрузки. У нас очень чувствительный груз к воде, какая-то соль. Вчера закрыл крышку где-то в 13:00 и открыл только сегодня в 8 утра. Поэтому как бы итальянские порты мне уже начинают нравиться, вы знаете. Когда нет грузовых операций, то жизнь спокойная на судне, можно заняться какими-то бумажками, очень какими-то своими делами. А сейчас опять идет выгрузка, и я так думаю, что если будет хорошая погода, то где-то к завтрашнему обеду мы должны закончить. Вот так вот, поэтому не переключайте видео, смотрите до конца, и как всегда, подписывайтесь на канал, потратьте 2 секунды, ребята, 2 секунды своего времени. Там нажмите на кнопку подписаться или subscribe, как оно у вас, или на русском, или на английском. Ставьте лайки обязательно, лайки это круто. Пишите свои вопросы в комментариях, я на них отвечу. Смотрим дальше. Все как обычно, когда подходит вахта к концу, то все, что вам нужно сделать, это проверить осадки и записать их в журнал. Зачем проверяют осадки? Все очень просто. Для контроля устойчивости судна, чтобы не было большого дифферента или крена. В общем, проверил осадки в конце вахты, записал журнал и сдал вахту уже своему напарнику. Или это секонд, или это чиф, в общем, или это третий. Как у вас на судне происходит, это уже ваши там правила. На нашем судне мы вдвоем несем вахту в порту, старпом и второй помощник. И мы каждый раз, когда сдаем друг другу вахту, должны доложить, что судно имеет дифферент там полметра, судно стоит ровно, нет крена, столько-то груза осталось, столько-то груза выгрузили. Чем больше информации вы даете своему коллеге, тем лучше. Поэтому не ленитесь в конце вахты пройтись, посмотреть осадки. Это для вашей безопасности и для безопасности судна. И любая проверка, которая будет, никогда не прикопается к вам, если у вас все будет по правилам. Вот так. Ставьте лайки, кому понравилось, подписывайтесь на канал.
Не переключайте это видео и смотрите дальше. Сейчас пришел на кормовую часть судна, и здесь тоже нужно посмотреть осадки, записать их в журнал, потому что обычно снимаем осадки в 3 местах. Это корма, мидель и бак. Бак — это носовая часть судна, для тех, кто не знает. Вот так, в общем, происходит окончание вахты в порту. Осадки проверил, сейчас их запишу в журнал. Когда придет меня менять секонд, я ему, конечно, это все передам. И на этом пойду отдыхать. Пить кофеечек, танцы,